Как я формирую свои помидоры? Вот эти все пасынки я убираю. Сделала вот 2 стебля, вот они у меня пошли. А то, что сбоку вот эти вот лишние, даже если они вот завязываются у вас помидорами, мы все равно их убираем. Обязательно убираем, иначе мы не дождемся помидор. У нас на Урале лето короткое, это самое много, это в 2 стебля можно пустить. Вот у меня 2 стебля. А остальное все лишнее, вот мы это все убираем. Листья мы пока не трогаем. Пока не будут помидоры, листья нижние не убираем. Только тогда, когда завяжется и будут помидорки наливаться, тогда мы можем убрать нижние листья.